самогутню велич його, хваліти Його з бухом кругу, хваліти Його на арбі та вуста, хваліти Його на бухті та танцях, хваліте Його на струнах та хлебі. Хваліте, та хваліте, хваліте Його на цимбалах балах хваліти Хваліте його на цимбалах балах гучних. Все, що дихає, хвалить Господа. Твоє зібрались на цьому місці, і ми віруємо, що ти є тут. Господи, хай Твоє Слово змінює наше життя. Господи, хай проспівані пісні будуть у Твою славу. Хай мелодії прославляють Твоє велике святе ім'я. Господи, хай вся земля побачить і почує, що ти творець усього світу що ти тримаєш все у своїх руках, що наше життя у твоїх руках, що ми нічого не можемо зробити без тебе. Хай кожна людина відчує тебе у своєму житті. Господи, той, хто не знає тебе, прийди в його життя. Той, хто шукає тебе, відкрийся йому Господь, наповни кожне серце, яке є на цьому місці. Господи, благослови всіх, хто буде співати у Твою славу, хто сьогодні має бажання Тебе прославити. Хай буде великим Твоє ім'я посеред Твоєго народу. Хай буде прославленим Твоє ім'я, Бажаємо прославити Тебе від щирого серця, наповне нас Твоїм духом Святим. І хай буде приємною тобі наша пісня і наше життя. через спасение Иисуса Исус Христос Господе приходу приходу до тебе. Почуј И прими нас Господе. Амен. Кожен християнин покликаний до того, щоб боротися з гріхом. І сьогодні Ісус хоче тобі допомогти, боротися з гріхом. І Божий Син Спаситель прийшов у цей світ, щоб допомогти тобі і мені, побороти гріх у своєму житті, щоб зробити тебе і мене щасливішим, добрішим, мудрішим. Сьогодні ти на цьому місці. Ти не Слово Боже, тому що Господь хоче тобі щось сказати. Тому, сьогодні ти маєш можливість прийняти кардинальні зміни у своєму житті. Я не знаю, що буде з тобою і зі мною завтра, а поки ти вийдеш з цього місця. Тому, дорогі, прийміть Господа у своє серце. Навіть якщо ти християнин з великим послужним списком чи стажем. Клиш Господа у своє серце. Змінюй своє життя. І благословляй Господа у своєму житті. Давайте усі разом прославимо нашого Господа у цей день, у цю чудову мить, у ці хвилини, які Господь нам дарує у цьому новому році. І хай наше життя буде краще. Хай наше життя не залишається таким, як воно було у минулому році. І хай ми будемо кращими, ніж ми були вчора. Хай Господь прийде у кожне серце. Сьогодні сам Господь буде нашим вождем, нашим царем, нашим Тому що Прошу є наш перевець. І сьогодні. в отдельности. И хочу сказать, я также рад, что вы сегодня здесь. И то, что пришли разделить с нами вот этот вот праздник, который мы согласились сделать, который называется «Воскликните Богу вся земля». Я думаю, каждый из нас сегодня согласен прославлять Бога, горит желанием, чтобы как-то посодействовать тому или послужить, потому что мы люди и мы специально живем здесь, на этой земле, для того, чтобы прославлять Бога. Также хочу поздравить вас всех. Мы вступили в Новый год, 2017 год, сегодня первое число. И пожелать всем успеха, чтобы каждый человек, который сегодня здесь сидит, мог сделать еще больше и еще лучших дел, которые он делал в 2016 году. Вы знаете, очень часто мы, когда смотрим на эту жизнь, то очень часто у нас такая вот подмена понятий, подмена ценностей. К примеру, если мы живем в мире, то у людей люди все ожидают какого-то конца света. Мы живем сейчас в неспокойное время. Очень часто люди говорят, что это какой-то конец света. Мы, как верующие люди, мы как раз наоборот ожидаем начала света. То есть, когда придет Бог, и когда вот мы, возможно, кто заслужит, чтобы быть с Богом, мог также быть в том свете. И сегодня мы собрались для того, чтобы поучиться еще из этих песен, как у вас говорится. Я не точно говорю на украинском, но как получается. Также хотел поделиться своим наблюдением о времени. Что вообще мы думаем о времени сегодня? И брат Николай уже сегодня сказал, что э, у нас есть проблема. И вы знаете, и он сказал, у всех есть проблема. И я, может быть, бы хотел ему возразить, но пока не могу. И вот... Как я вижу сегодня наш, нашу жизнь вообще, э, э, с чем я ее сравниваю сегодня с современными людьми, э, у нас у каждого есть iPad, iPhone, телефон просто, и вот мы каждый день включаем свой телефон в розетку, и вот там есть такая шкала, которая показывает, насколько э, ваш телефон заряжен, то есть 100%, 90%, и, и вот наша жизнь мне кажется точно так же когда человек рождается э, вот в нем сто процентов энергии и когда я не очень в этом понимаю но все-таки когда женщина отделяется от своего ребенка или ребенок от женщины с этого момента человеческая жизнь начинает вести обратный отчет. Мы мы не считаем, мы считаем, что с каждым годом мы что-то приобретаем. Наоборот, братья и сестры мы мы теряем, мы приближаемся очень быстро к своему концу. И, конечно, этого не должно было случиться. Хитрые и мы знали такую историю, когда когда он был в Эдемском саду. И вот он проходя своим хвостом, наверное, задел и вытащил провод из той розетки. И с того момента человек перестал быть вечным. И вот в этот короткий отрезок времени, который нам дается, мы что-то должны успеть сделать для Бога. И вот э, сегодня я думаю, что каждый из нас согласится со мной, что никто здесь не останется. Каждый уйдет и оставить только то за собой, что он успел сделать. И я очень рад за всех вас, что вы сегодня пришли для того, чтобы как раз заняться этим делом. И я хочу сказать, такое, такая песня у нас была на проекте в первом сезоне. Там девушка одна пела следующие слова. Если жить для себя, то лучше вовсе не жить. Эти слова очень важные, мне кажется, сегодня, потому что э, если не проявлять сегодня жертвенность, если не жить ради друга или ради кого-то, то или не служить кому-то, то зачем тогда вот этот вот оторванный провод, вот, в котором мы не знаем, когда может быть наш телефон вообще коротнет. И как нам тогда быть? И вот сегодня, слава Богу, за все, что Он сегодня для нас сделал, мы сегодня можем прославлять Его. И мы сегодня собрались на этот проект, мы делали э, 2016, на протяжении 2016 года. Что-то, я думаю, каждый, каждый участник этого проекта, он старался для того, чтобы прославить вот, именно в сегодняшний день. И вот этот момент наступил, и я хотел бы, чтобы люди, которые сегодня будут выступать, они понимали, что это не просто выйти из спеть сюда, это не просто концерт, а это служение Богу, это прославление Его. Написано прославлять Его в собрании святых. И вот, вот это вот немаловажный момент, который мы сегодня делаем, я просто хотел бы пожелать, чтобы люди, которые сегодня будут... Выступать, они очень четко понимали, что то, что они будут делать, это будет жертва для Бога, и то, что будет услышано, чтобы услышано было не только нами здесь, а чтобы эта жертва, которая будет принесена, чтобы она была услышана Богом и была благоводной жертвой. <связывая> Можешь нам рассказать историю проекта, потому что много людей, и не все знают, ты говоришь один сезон, второй, третий сегодня. Можешь рассказать, что за проект это, ну я-то я знаю, и еще то а большинство людей не знает, что за проект, чем мы занимаемся, ты, как он родился, историю проекта, его будущее, ну и так далее. Прежде всего всего хочу сказать, что этот проект это в первую очередь некоммерческая организация. Это э, рассчитано на то, чтобы поддерживать тех людей, которые захотели прославлять э, Бога. И вот понимая сегодняшнее состояние, э, то есть сегодняшние возможности, мы очень четко понимаем, что какой бы человек не захотел прославлять Бога и записать свой диск самому сделать очень сложно сегодня уже в принципе это очень дорого и поэтому у нас есть такая как бы организация где где каждый человек желающий и способный прославлять Бога может записать одну песню минимум чтобы быть участником нашего проекта и в конце концов, когда мы собираем несколько таких участников, у нас написано ⁇ Воскликните Богу вся земля ⁇ Это значит, что наш проект международный, разноязычный. То есть любой человек, который только может или только хочет прославить Бога на каком-либо языке, он может вступить в этот проект и прославлять Бога. Это если вкратце. Также если говорить об истории, то все, оказывается, началось с Закарпатия. Да, как это началось? Кто это все начал? И как, как развивалось? И какие события были? Я так, если не ошибаюсь, с 2010 года на 11 или с 11 на 12 я был в вашем собрании. И знаете, я с Ташкента, где очень строгие понятия вообще о музыке, и, и вот я тоже был так воспитан, что если когда играет не псалом, не текст из Библии, а просто чьи-то слова, то мне казалось, что это не очень важный такой момент. Это можно и не слушать. Там все равно придумали люди, и как-то так. И вот присутствуя примерно на таком же собрании, как у вас сегодня здесь, я также слушал. И вы знаете, я обращаю внимание на на, на тех людей, которые выходят с, там с барабанами, с гитарами. То есть мне кажется, вот это достойно того, чтобы я повернулся и смотрел, слушал. А в тот момент как раз вышла такая тогда уже это была молодая женщина. Она ничем не отличалась от других людей. И я, как обычно, сидел, смотрел, что там делают девчонки. И, и когда я услышал ее голос, когда я услышал те слова, которые она пела, и я заметил вот эту чистоту, вот эту простоту во Христе, и меня это так тогда тронуло. Я после того вечера пришел к тебе домой. Ко мне? И, да. Пришел к тебе домой. Я честно не помню. Тогда спроси жену, она готовила вкусный суп тогда. Вот, я помню. И я тогда думал, вот если бы кто-то мне сказал, я не хочу хвалиться, но тогда было, это действительно правда. Если бы мне кто-то сказал вот пожертвовать сейчас 500 долларов, чтобы э, записать этот диск, кто-то, ну, чтобы так сбор такой был, то я бы с удовольствием отдал 500. Долларов. Да, я знаю. Ну и, и что ты решил? И да. Как как тебе? Да, как да. родилась мысль вот, вот что-то делать? Сейчас сейчас я проверить. рассказываю, я как? знаю, что я затягиваю время, но. Оно быстро тоже не решалось. Оно вот так долго именно и происходило. Я, может, а, два слова про Максима. Ты, ага. ты Максим вообще музыкант? Э, вообще нет, я тракторист. Не знаю, но, но ну, вообще, насколько это... знаю, человек не музыкант. Просто, ну почему мы сегодня это я говорим? говорим для того, чтобы каждый человек мог увидеть, что даже если я не могу там петь, играть или еще что-то, я могу что-то другое сделать. И вот что-то подобное. И никто мне тогда не сказал, Максим, давай 500 долларов, и мы запишем диск. Ну и я это тоже не предложил. Однако же предложить напрямую этой девушке, мне, женщине, казалось, это будет не тактично, что подумает ее муж и, и так далее. И вот уже вернувшись домой, я ехал не помню, днем это было или ночью, я думал про то, что почему, чтобы услышать хорошую песню, я должен ехать аж в Закарпатье. И у меня сноха э, занимается музыкой. Я позвонил ей тогда и говорю, вот у меня есть такое желание. Я увидел много разных людей, желающих прославлять Бога, и мы их не слышим. Я хочу что-то сделать для этого, чтобы... И как ты думаешь, если мы просто оповещ... оповестим всех, может быть, мы запишем один диск, я тогда ничего не знал вообще о музыке, что такое студия и так далее, я просто имел представление, что это делается. Потом я встретил, вот Миша здесь сидит, и я ему тоже об этом говорил, и он тогда сказал, Максим, я... Я готов ради музыки делать что угодно. И он, правда, ездил тогда со мной. Э, мы развешивали там всякие баннеры и все такое. Мы вместе... Это было хорошее время, когда мы с ним э, вот в такой надежде начали делать. Но кроме всего этого, мы еще... Э, у меня друг, он может делать такие простые веб-сайты. Я сказал, чтобы соединить всех людей, давай придумаем что-то Такое, чтобы мы не обзванивали каждого человека, а просто сделаем веб-страницу, где каждый человек, где бы он там ни жил, мог просто зарегистрироваться, зарегистрировать свою песню, чтобы мы знали, во-первых, сколько участников будет на диск на в проекте и какие песни, чтобы не было одинаковых песен, потому что люди с разных стран и если